Це знаємо кожен день і пам'ятати повинні завжди. Хоча самі учасники вважають, що вони просто виконали свій обов'язок, кожен на своєму місці і до кінця. І так увійшли в історію. Вітаю! В студії я, Джулія, і вся наша програма від усієї душі вітає наших ветеранів і нас усіх з великим святом перемоги. Шенель парадна і штабна. Все реже дружим мы с тобой, но лишь окопно полевая разделит жизнь и смертный бой. Я существую для войны, я существую для печали, Чтоб память вечности хранить про 41 год в начале. Шинель по свету, что земля, Крыла-то службой безответно, моя солдатская семья, бой начинает до рассвета. Натянуть серую шинель, на землю призрачно спешу я, на голубую колыбель, но как обнять ее большую? Не содрогнись, целуй землю, Увидев шрамы на лице, рассветный день, закат приемлю, но жжет он против прицел. Меня манит безмерность дали и греет солнышко в росе. Шинель парадный не знали, жил был окопный офицер. В нем солдаты мечту узнаю, наделен правдой щедрой судьбою. Поднимается первым в первом бою и последним выходит из боя. Если выпадет, выйти ему. Одесса, начиная с батьков-засновников, Марозлі, дерібас, ланжерон завжди славилися своїми меценатами. Добру традицію благодійності продовжують їх нащадки. І нашій програмі приємно підкреслити активну участь в цьому русі жінок та створення жіночого клубу. Просто мені це хорошо, коли буде починати жінський клуб. Це дуже хорошо. Віддання бувають жінки, які не можуть знайти роботу. Мы поможем будущей женщине на работу. И бывает, э, женщины хотят помощь, например, лекарства или что-то. Мы можем потом через вас, через ваш, ваш, ваш это женский клуб, они обращаются к нам, мы поможем, дай бог, э, который человек не ждет, чтобы помочь, э, по лекарства, по другие и от нас лично, что вам надо в будущем, что вы будете меняться вверх. Ну там, любые дела, любой материальные материальный или любой. Мы готовы. Решать вопросы. Да. Много да. людей, я вам честно говорю, много людей нуждаются помощь. Бабушки, там, дети, там, это самое. Через вас. Вы обсудите вопросы, посидите, вы обещаем, кто, как и что, и так далее. Бывают праздники. Баска бывает. Ну, чего бывает? Сегодня первое заседание женского клуба благотворительного фонда ⁇ Салам ⁇ Есть много женщин, детей, ветеранов которым нужна наша помощь и которым мы готовы помогать по нашей возможности, конечно. Наш президент, президент благотворительного фонда Салам Дагер Салих Мухаммед поддерживает эту идею целиком и полностью, потому что он считает, что на женщинах строится все, женщины могут больше, женщины толерантнее, она женщина, это мать. Мы собираемся каждый четверг в 17.00, с 17 до 18 по адресу Большая Арнаутская, 85, 9А. Поэтому приглашаем всех желающих женщин посетить наш клуб. Я очень доволен, что у нас все же вот организации подобие вашей, которые еще разыскивают людей подобие Владимира Григорьевича. Это замечательный человек, я чувствую, до глубины души предан был своей родине. Ми знімали цей репортаж, Тетяна Боєва була жива. І всі присутні в цьому залі, який на силу вмістив лише невелику частину її шанувальників, друзів та й просто прихильників її приголомшливого таланту, всі вірили, бажали, сподівалися на сприятливий результат боротьби з недугою. це, собственно, і робота наша, і життя, і наше лікарство, і наша молитва. Поэтому это и служение, и отдых, и времяпровождение. То есть то, чем мы занимаемся, оно нас и лечит, и иногда калечит. Потому что это тяжелый труд, это не так просто. И когда Татьяна Боева выходит на сцену, она как истинный мастер, она рвет душу, рвет сердце и заставляет любые залы сопереживать и также вот надрывать вот эту вот этот панцирь, которыми мы уже, так сказать, покрылись немножко в нашей современной жизни. потому что сегодня они, конечно, как у нас говорят, порвали зал. В хорошем смысле этого слова, потому что это высокое искусство. И я думаю, что равнодушных не может быть. Это высочайшее мастерство, это предельная свобода и вместе с тем фантазия и талант просто глубинный. И я счастлив, что они в этот день с нами на вечере Татьяны Боевой. Треба зауважити, что сами яскраві і и талантливые вважали музыканты, за вшанування выступить на таком чудовому концерте. У меня даже не было ни тени сомнений, как только мне позвонила Наташа Эртнова и Юра Кузнецов. Я с таким удовольствием откликнулась. Мне действительно очень хотелось принять участие именно в этом концерте. И голоса тех, которые хорошо знают Аня Боева, верит в их творчество, когда-то вдохнула смелость в их эксперименты. И сегодня они выступают на этом концерте, считают, почти за честь и считают нужным свое участие именно в этом вечере. Сегодня на концерте был самый главный зритель – это полный зал. Да, это самый главный, главный и полный, полный зал и полный зритель, потому что, ну как же мы, мы, мы наше наше творчество, оно принадлежит и должно принадлежать людям. Они приходят для того, чтобы что-нибудь почерпнуть. Я думаю, что после сегодняшнего концерта многие уйдут несколько другими может быть, более тонкими, может быть, более чувствующими, более сердечными. Мне кажется, что это не просто так, пойти на концерт. Это, это значит вместе с артистом работать. Работать душой, умом, сердцем. И поэтому, вы правильно говорите, главный зритель сегодня пришел, и зал полный, и это овация. И когда зал встал, то это, наверное, высшая похвала. Наверное, лучше, чем даже гонорар любой гонорар, когда публика встает, аплодирует. И это колоссальная энергия, которая добавляет артистам сил, чтобы работать дальше и идти вперед. Все это находит место в нашей программе, посвященной Татьяне Боевой. Участники следующего коллектива специально прервали свои гастроли. Это дуэт. На сцену выйдут брат и сестра Атина и Бека, составляющий ансамбль Асиасул. В переводе с грузинского всегда так. пам'яті Тетяні Боєвої присвячується.